Это жена дедушки. Да, вот да, Ольга да. ее звали. Это то, о ком я писала. Помните, что это Ольга Васильевна Чеботарева? Вот это вот она есть на фотографии. Угу. А да. это кто? Это нужно ну, разбираться. Это кумовья. Это, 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 а это это бабушкина сестра родная. Вот наверху а, это бабушкина да. родная сестра. Акулина ее звали. Мама там дальше кто? Никто. А вот это... это мой папа. Вот его самая последняя фотография. Угу. Это Видите, как какие? Да, это какие годы? Ой, я даже не знаю. Да это какой? Послевоенный сорок пятый. Сорок пятый Его же в сорок шестом году осудили. Да. То есть вот это вот он последняя фотография. Понятно. Знаете? Пока нет. Это Кристофор, дядя Кристофор, Ковхаев. Вот э, в шляпе. В шляпе. Это мой папе родной брат. Здорово. Вот эта мне фотография очень нужна. Ой, как уже это год. 56, по-моему. Это Сусана фотографировала. Двоюродная родная сестра. сестра моя. Угу. Она. А вот это. Ой, как же показать? Покажи мам, сейчас. Это и написано вот он... на долгую вечную память дорогой и милой племянницы Тамари от дяди Христофора Капхаева. 19 марта 56 год. Т тот же год и та же шляпа. Вот это мой папа. С бабушкой? Нет, это... А это кто? Это в а, кулинки. муж и дочь. А это Мои бабушки? бабушкина да, сестра? Да. А вот здесь он с бабушкиной сестрой, дедушка. Вот, фотографии, это бабушкиных родственников. Угу. Это кто, узнаете? какой 46 46-й год. Сусана, да, конечно, у меня такое фото есть. Это девятьсот сорок шестой год на память сестрички Томочки от Сусаны Лачиновой тоже здесь подписано все. Это тетя Сусана, с моей мамой. Это с мамой и мой брат мамин сын. Это тринадцатое июня шестьдесят седьмого года. Это с дядей. Это вот мама с дядей Христофором. Мам, сколько тебе тут было? Восемнадцать лет? Да. Рима с мужем. Угу у нее был первый муж. Ага. <laughs> Модно. А это вот мама по отдаль стоит вместе с ними. Здорово. Что? Вот это, по-моему, Ванина дочка Луиза. Сейчас скажете, кто это? Я нет, не скажу. Какого Вани? У Сусаны был брат Ваня. Да, родной брат Иван. Вот, по-моему, это вот это его дочка была. Я о ней ничего не знаю. Луиза. А вот это парень с Еревана приезжал, ее сватал. Угу. А вот это я. Сусана нас сфотографировала. У Ивана, вот Рима, это дочка Ивана. Ну, да. А, а это Луиза, она старше Рима или младше? Младше. Младший, А, то есть это уже от второго, от второго брака, да? Наверное. Да, да, я понял. А здесь кого вы узнаете, ну-ка? С урентом что ли? Нет, нет. Да, с да. С фотоаппаратом, да? Да. Ну, отец мой, значит. А рядом? Рима, Рима с ребенком, да? Да. Так. А рядом мама. С Римой рядом я. Это был у него второй брак, да? Ну да. Вот это значит его рядом жена, а это его ребенок внизу. Девочка, дочка. Да, интересно. Очень интересно. Сусанна, это сумана, так, вот Сусан, эма, Сусанну, я его... узнаю. Ну Мама. теперь, видимо, и жена узнаваема, да. Сурена, да? Да, да, да. Она. Это вот да. я так и поняла, что это она, да. Он же, мама, говорит, что он женился на своей ученице. Да, да, на студентке. Вот да. это она и есть. Угу. Эмма. Да, да, Эмма. Эмма с мамой. Угу. Рима с мужем. Первый муж. Угу. Мама с вашим да. отцом. Эмма, их дочь. Угу. Ну, с, с семьей, со своей. Да, семьёй. да, да. да.